всего мира. То есть они сразу наказывают тех, кто не хочет мировому порядку, мировому правительству подчиняться. Это нужно доказывать или не нужно? Если Китай это полигон, где обкатывается тот общественный строй, который они по всему миру хотят сделать, то США это полиция в мировом масштабе. Так вот, на войну с Ираком и Афганистаном США потратили 130 миллиардов долларов на 2 войны. Вот теперь они выделили военный бюджет в 10 раз больше денег, как они сформулировали до Конгресса, на крупномасштабную антипартизанскую войну с иррегулярными силами. В 10 раз больше. И как вы думаете, где они эту войну собрались проводить?